Здравствуйте, уважаемые туркменистанцы! Сегодня среда, 25 мая 2022 года. И снова с вами я, Мурат Курбанов, на канале Народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Тема сегодняшнего эфира – почему для туркменистанцев закрыты дороги домой в Туркменистан? По какой причине два диктатора закрыли границы Туркменистана и не пускают граждан на свою родину? Почему политические мошенники Сердар и Гурбангулы Бердымухамедова боятся открытия границ для граждан Туркменистана? Когда откроются границы Туркменистана и возобновятся регулярные авиасообщения со всем остальным миром? Почему консульство не продлевает туркменистанцам паспорта? Какая связь между незаконным отказом в продлении паспортов и незаконным закрытием границ Туркменистана? Пишите свое мнение в комментариях, не забывайте подписаться на наш канал. Прежде чем я начну эту тему с вами, давайте немного вернемся к истории. Напомню, что всего население Туркменистана составляет, по нашим данным, 3 миллиона 750 тысяч человек. Из них около 2 миллиона 300 тысяч проживает в Туркменистане и около 1,5 миллиона человек, то есть 40% населения или чуть более 40%, потому что мы не знаем, 1,5 миллиона или 2 миллиона человек, то есть граждан Туркменистана, проживает временно за границей как трудовые мигранты. Все статистические данные Туркменистана – это сплошная ложь. Европейский банк реконструкции и развития подтвердил это. Он пользовался этими данными, ООН пользовался этими данными, ОБСЕ пользовался всеми статистическими данными, представляемыми этим авторитарным режимом. Все оказалось ложью. За период правления Бердымухамедова население уменьшилось на 45%. То есть сегодня всего туркменистанцев не 6 миллионов, 6 и более миллионов, как говорят статистические данные Туркменистана, а менее 4 миллионов. Так где же эти остальные 2 миллиона? Эти остальные 2 миллиона человек в приписках. Они специально смотрят на показатели соседних стран и рисуют цифры. Рисуют цифры по демографическим проблемам, по ритму, темпу экономического развития, по статистическим всем данным экономических, политических, социальных и так далее. Они сидят и играют этими данными, балуются и обманывают весь мир. Это неудивительно, потому что последние выборы президента Туркменистана прошли таким же образом. Всего на выборах участвовало около 12%. Сердар Бердымухамедов получил менее 8% голосов с учетом административного ресурса. То есть выборы не состоявшиеся. Поэтому эти выборы подтвердили такие диктаторские страны, как Казахстан, как Россия. Вот с этих двух стран еле-еле они уговорили, пригласили комиссию так называемых наблюдателей, которые слепо подтвердили все цифры, что он набрал 72% Бердымухамедов Сердар, и что в голосовании участвовало более 90% населения. Это сплошная ложь. Из 1,5 миллиона человек, которые находятся снаружи, людей участвовало менее 5%. Из 2 миллиона 350 тысяч человек, которые проживают в Туркменистане, участвовало в выборах менее 10%. В итоге около 12% всего населения принимало участие. Это максимально, потому что мы делали обзорно анализ по около 52 избирательных участков в разных точках. И везде явка была 10, 8, 12%. Мы взяли максимальный показатель 12%. И сами директора, то есть руководители этих избирательных участков говорили, всего за Бердымухамедова проголосовало очень мало людей. Из этих вот 12%, 10%, 8% прибывших людей за Бердымухамедова проголосовало мало. Сбросы были максимальные. Нас заставляли рисовать цифры. Они все признаются. Вот так проходят выборы в Туркменистане. Вот так принимаются законы Туркменистана, потому что выборов в Туркменистане нет. Давайте вернемся к нашей теме. Итак,
За период правления диктатора Бердымухамедова с 2006 года, декабря месяца, 21 декабря, по 2022 год население уменьшилось, многие уехали, остальные хотят уехать, не знают, как это сделать, хотят покинуть тюремный рай Бердымухамедова. Они устали от беззакония, от нарушения прав. В Туркменистане избирательно работают права граждан. Только если у тебя за спиной есть какой-то чиновник, и только если у тебя есть деньги. В других случаях это не работает. Это все специально делается системой Бердымухамедова, потому что 80% поступающих средств от выручки экспорта природных ресурсов поступает на отдельный закрытый счет Бердымухамедова. Можете себе представить? Он издал указ, где запретил налоговой службе и Центральному банку контролировать этот счет. И с этого счета он просто грабит, все, что хочет делать. Никому не дает отчет, никто не имеет права туда, значит, брать информацию оттуда или сувать свой нос в контроль этого счета. Вот так 20% те средства, которые поступают в Туркменистан, не хватает никому. То есть эти 20% распределяются для оплаты вот этих всех административных людей, которые работают и считаются как административный ресурс, которые работают в государственных предприятиях. В Туркменистане бизнеса нет. Есть бизнес только у родственников Бердымухамедова. Или же, если ты занимаешься бизнесом и тебя прикрывает родственник Бердымухамедова, естественно, которому ты откладываешь деньги. Остальные просто занимаются бизнесом, через очень короткое время приезжают, отнимают, отжимают или ставят на такой счетчик, что тебе невыгодно делать этот бизнес. По итогу года ты уходишь в банкротство. И люди из-за неимением другого стараются тянуть, думают, вот сейчас наладится, но ничего не налаживается. Потому что цель диктатуры – это уменьшить права, уменьшить свободы граждан и максимально их довести до состояния бесправных людей. Чтобы они никогда не вставали, чтобы эта власть никогда не менялась и переходила от отца сыну, от сына внуку и так далее, и так далее, и так далее. И в итоге эта власть должна украсть всю страну, и должен появиться король, он уже есть, его уже называют королем. И этот король должен перевести страну в королевство, которое будет называться Бердымухамедистан или Гурбангулы-Мудистан или Мудистан, непонятно. Вот так воруется сначала власть, а потом воруется страна. Наглядный пример для всего постсоветских стран – это Туркменистан. Многие приходят в Туркменистан и учатся оттуда. Из Казахстана, из Киргизии, из Узбекистана. Даже Рамзан Кадыров приходит и учится у нашего диктатора. Какие есть способы мучить людей, какие есть способы нагло, репрессивно давить людей и какие методы работают хорошо, чтобы запугать людей, чтобы отнять у них последние права и так далее. Для чего нужны граждане Туркменистана Бердымухамедова? Ему нужно 500 тысяч человек, не больше, чтобы эта территория называлась страной, чтобы он везде мог декларировать, что у него демократическая страна, везде его воспринимали как президента, а не как вора-бандита, как он есть на самом деле, или наркомана, как он и есть на самом деле, для того, чтобы грабить эту страну, эти все богатства воровать и откладывать свои миллиарды. А в итоге, если народ не встает, просто украсть страну. Вот для чего нужно ему население Туркменистана в небольшом количестве. Поэтому Бердымухамедов не заинтересован открывать границы. Ему это не надо. Ему чем больше он будет угнетать, чем больше он будет воровать права граждан, уменьшать их свободу, тем он точно сможет передавать власть от отца сыну, от сына внуку и так далее, и так далее. Оно будет проходить вот в этом ключе. Это цель диктатуры любой страны. Туркменистан переплюнул многую диктатуру. Например, посмотрите Северную Корею. При живом отце сын никогда не правил. А здесь, обратитесь в Туркменистан,
внимание на Туркменистан, он якобы ушел, на самом деле он управляет страной, он спрятался на должности председателя парламента или председателя Милли Кеңеша, Халк Маслахаты. С этой точки он, нарушая закон, является законодательной властью, то есть руководителем законодательной власти. Тем самым этот орган должен наблюдать за нарушением законов в Туркменистане или соблюдение законов. Он сам их нарушает и сыну говорит, что делать, как нарушать. То есть безбашенный, беспринципный раб, наркоман, когда становится президентом, конечно, случается катастрофа для этой страны. Но когда этот президент одновременно наркоман, одновременно уже начал терять дар речи и начал мяукать вместо того, чтобы разговаривать, обратите внимание, как он разговаривает. Сейчас над ним поработали после нашей критики. Он чуть-чуть перестал мяукать, но он готов дальше мяукать. Он просто ждет момента, когда он сильно надавит на людей, чтобы они не возникали. Вот этот наркоман дошел до точки, что ему уже и почки поменяли. Он сидит на героине твердо. Управляет страной. В чем он превратит Туркменистан? Естественно, раньше, если Туркменистан Ниязов превратил в тюрьму, этот наркоман превращает Туркменистан в психбольницу. А теперь представьте, когда страной управляет два наркомана. Один является главой законодательного собрания, то есть парламента, Халк Маслахаты, Халк Милли Кеңеша, а другой по его, значит, желанию, он его ставит президентом, именно ставит, то есть назначает президентом, и тогда один наркоман управляет исполнительной властью Туркменистана, премьер-министр, исполнительная власть, весь кабинет министров под его подчинением, судебной властью, будучи президентом, он назначает всю судебную власть. Так определено Конституцией диктаторской, которая была 9 раз уже изменена. Последняя вообще переделана полностью. Все, последняя конституция сделана для того, чтобы это последняя, значит, ступенька для перехода в королевство. И вот обратите внимание, один наркоман управляет законодательной властью. Не то, что крыша уже поехала, он уже мяукать начал. Он уже как председатель парламента выходит с ДПСниками на улице, арестовывает машины. У тебя там не белый бампер, у тебя там номер не такой, у тебя государственная машина. Ходит по улицам, собирает машины на штрафстоянку. Представляете? То есть руководитель парламента. Второй наркоман, его сын, всю жизнь наркоманил, последние особенно 20 с лишним лет. И настолько уже перешел в наркоманию, что он, будучи вице-премьером, решил заняться новыми технологиями, цифровыми. Что он сделал? С Китая привозили вот эти вот плоские экраны, телефоны и говорили, что в Туркменистане это все производится. То есть нагло обманывали людей. Ладно, он развалил цифровую, значит, индустрию. Теперь его поставили руководителем для контроля Центрального банка. Чтобы снизить доллары, то есть курс доллара, потому что у нас всегда с первого дня правления диктатуры у нас существует два курса. В первые дни он был, разница была небольшая, а чем больше диктатура, тем разница взлетала. Сегодня она составляет 8 раз разница. Официальный курс 3,5, неофициально около 20. Реальный курс не 20, 80, 100. Почему 20? Я вам объясню. Вот этот наиумнейшийся наркоман решил по имени Сердар Бердымухамедов, будучи вице-премьером буквально недавно, решил снизить курс доллара, рыночный курс доллара, то есть курс доллара на рынке. Каким образом? Он, одну минуту, он ночью после 12 вместе с сотрудниками национальной безопасности
значит, приходил в центральный банк, снимал оттуда ежедневную выручку химзавода, химического завода, которая поступала в районе 1,5–2 миллиона долларов. Это все они развозили валютчикам, которые работают на черном рынке, давали им 50 центов в монатах имеется в виду, да, 50 тенге называется, и заставляли их снижать курс и держать этот курс. То есть каждый день 1,5 миллиона долларов распределялось между валютчиками, контролировалась наша безопасность, и они снизили курс с 40 до 20. И народ подумал, что вау, экономика Туркменистана растет, курс на черном рынке упал в 2 раза, значит, есть какие-то перспективы, Сердар Бердымухамедов может работать. Давайте посмотрим, кто такой Сердар Бердымухамедов. Сердар Бердымухамедов – папинский сыночек от первого брака. У Гурбангулы Бердымухамедова сколько жен, мы уже запутались. В Балканском вилаяте жена с 4 детьми, в Либабском вилаяте одна. Русская жена вместе с первой женой живет в Лондоне в разных квартирах. Это со своей дочкой, это со своими дочерьми. И от первого брака у него Сердар Бердымухамедов. До последнего момента Сердар Бердымухамедов не знал, подарит ли ему папа пост президента. Передаст ли ему власть папа. Потому что есть другие сыновья. Так вот, папа в конце-то концов решил. Есть большая, значит, вражда между родственниками Бердымухамедова Гурбангулы и родственниками Сердара Бердымухамедова. Идет всегда тяжба. Потому что это из старого клана новый клан выходит. То есть туркменская диктатура уходит в новую 30-летнюю эпоху. Так вот, вернемся к Сердару Бердымухамедову. Сердар Бердымухамедов учился в Москве. Не жил 2 года. Естественно, в дипакадемии там учился, естественно, все там заплачено наперед, экзамены не сдаются, они автоматом. Когда он на лекции в коридоре, посол дежурит, там исполняет все его желания. Далее, не возвращаясь в Туркменистан, он уезжает в Швейцарию. Там учится. То же самое. Посол стоит у двери, исполняет все его желания, он не учится, все оплачено, все там через знакомых. Какие знания мог получить человек, который ни разу не брал кредит, ни разу ни на какой фирме не работал, ни разу, как говорится в народе, не загружался кредитами, не падал, не вставал, не работал, не знает проблемы народа, не знает элементарные административные проблемы, с кем сталкивается каждый человек, бизнесмен, предприниматель, государственный чиновник на низах, или же обычный человек, гражданин Туркменистана. Он начал свою деятельность в 17 или в 16 году с поста замминистра. Сразу. Вице-премьер быстро. И вице-премьер Гурбангулы Бердымухамедов прогнал его по всем отраслям. Естественно, везде он завалил, ничего не сделал. Что он инвентировал, да, как француз говорит, инвентасьон, что он как бы внес в систему управления государством, это слово «я тебе бошку оторву». Все, он больше других слов не знает. Остальные слова материнные, касательно мамы, папы, сестер и так далее. Все, что он смог, значит, синвестировать в систему управления государством. И что вы хотите, чтобы вот этот человек, который за пазухой у коррупционера, наркомана рос, наркоманил последние 20 лет и продолжает наркоманить, не поверьте, в дворце президента через каждый час он наркоманит. Он не может больше часа прожить без наркотиков. Что вы ждете от этого человека? Мы должны ждать только суперкатастрофу. Если один наркоман превратил Туркменистан в психбольницу, и это катастрофа, то 2 наркомана превратят Туркменистан в суперкатастрофу. Это и получается. Посмотрите, несколько последних решений Сердара Бердымухамедова. Ущемление прав женщин. Женщинам в Туркменистане по указу Бердымухамедова нельзя сидеть впереди машины, нельзя водить машину, нельзя после 20:00 выходить на улицу и гулять одной. Если она гуляет с кем-то, это должен быть ее родственник, муж, брат, и должны быть доказательства, свидетельства о браке, паспорта. Все рядом. Нету — в обезьянник. Кроме этого,
Нельзя краситься. Ногти, губы, брови, там, глаза и так далее. Кроме этого, он арестовал всех руководителей салонов красоты, посадил на 15 суток и закрыл эти заведения. То есть красота не для туркмен. Точнее, не для туркменок. То есть туркменки не должны пользоваться последними цивилизационными, значит, развитыми технологиями или же не должны быть красивее, скажем, европейцев или русских, или узбеков, или другой нации. Они должны оставаться туркменами. Другими словами, если они красятся, они уже не туркменки. То есть это его борьба против проституции, против снижения морального облика туркменистанок. Хотя борьба против этого делается элементарно. Если бы этот человек был бы не наркоман, а нормальный руководитель государственной службы, он бы сделал так. Создал рабочие места, создал бы специальную программу. Если женщина открывает предпринимательство или бизнес, ей первые 3 года без налогов. То есть создать максимальные условия, чтобы они занимались чем-то и развивались. Второе. Развивать социальную помощь женщинам. То есть дать им достойную социальную помощь, чтобы они не выходили на улицу и не продавали свое тело. Третье. Создать моральный облик туркменок, то есть, другими словами, моральный облик матерей, то есть всякие клубы, культурные центры, всякие, значит, сопроводительные по развитию материнства организации, общество женщин, помощь женщин в тяжелом ситуации или изолированным женщинам, у которых муж умер, например, она осталась вдовой, и у нее 6 детей. То есть специальную помощь через социальных ассистентов. То есть есть много инструментов, чтобы искоренить это все. Нет. Диктатура, она всегда тупая. Она идет по пути репрессий, испуга, захвата и значит, нагнетания ситуации. Вот и этот закон вышел так. И он гордится. И я удивлен, что многие мусульмане поддерживают это. Они думают, что таким образом облик туркменок будет сохраняться. Нет. Теперь это будет все скрытно делаться. Это не исчезнет. Посмотрите на Иран. В Иране закрыли женщинам лицо, значит, запретили много чего, но я не понаслышке знаю, что когда иранки собираются, им вот эта вот закрытость лица не мешает. Они и пьют, и занимаются проституцией, и все делают. Не все. То есть, но есть такой слой населения. Это социальная проблема страны. Ее надо решать инструментами в мире известными. То есть это не решается запретом, давлением и бестолковыми, бездарными указами. Может, я ошибаюсь. Напишите в своих комментариях. Итак, вернемся к закрытию дорог. Почему диктаторы закрыли дороги в Туркменистане? Небольшая справка. В Туркменистане закрыты границы и все авиасообщения с другими государствами с марта 2020 года. У нас есть очень много информации из правительства Туркменистана, где Сердар Бердымухамедов решил еще на 2 года закрыть границы Туркменистана и закрыть авиасообщения. Все авиасообщения, которые сегодня осуществляются, это чартерные рейсы. Это когда груз везется в какую-то страну и оттуда, чтобы пустой самолет не ехал, забирают немного граждан Туркменистана. Выборочно. Кто платит от $3000 до $10 000. И на выезд, и на заезд. Например, во Франкфурт летят врачи домой, которые приезжали лечить Бердымухамедова. Они летят туда, с ними летит какой-то груз для его родственников в Европе, оттуда послы раскидывают. И в обратную сторону он прилетает через Турцию, забирает в Турцию людей, которые дежурят у посольства, которые спят в аэропорту. Граждане Туркменистана пытались жаловаться на эту ситуацию. Я получаю каждый день очень много звонков. Мы писали во все инстанции, во все абсолютно. Но нигде пока жесткого санкционного решения нет. Мы просим объявить санкции отцу и сыну Бердымухамедовых и их родственников. Министру национальной безопасности, который является его родственником,
Бердымухамедова, министру иностранных дел Рашиду Мередову, который развернул на базе запретов свой паспортный бизнес. Да-да, вы не ошибаетесь, паспортный бизнес, который министр иностранных дел ведет во всем мире. Интернациональный его мафиозный бизнес. Я вам расскажу о нем. Что он делает? Через своих послов, через своих консулов он получает более 60% суммы взяток себе в карман. Каким образом? Всем гражданам Туркменистана, находящихся за рубежом, запрещено продлевать паспорта. То есть не продлевать, а менять паспорта. Ты утерял, у тебя срок исполнился, это не принципиально. Запрещено. Почему? Вот эти люди, которые живут на свободе за рубежом, как трудовые мигранты, они должны всегда быть испуганными. Всегда туркменская власть, диктатура их должна пугать и держать в кулаке. То есть держать их нелегалами. Когда они нелегалы, они прячут свое лицо, они не могут выступать в YouTube, они не могут показывать свое лицо, они боятся всего, потому что послы и консулы – это последняя иностранная террористическая организация, которая запугивает своих граждан. Чем они занимаются? Не дай бог вы придете в посольство, тебя предупреждают, или рот закрой, или твоих родственников там, или мы тебя депортируем в Туркменистан. Да, они могут это сделать, потому что у этих бедных туркменистанцев нету паспортов. В любой момент по их адресу можно послать полицию, задержать за нелегальное, значит, нахождение в стране, перенести в депортационный лагерь, и оттуда спокойно консул приходит и забирает, значит, организовывает самолет и забирает, типа вывозит своих граждан в Туркменистан, на самом деле забирает в Туркменистан, чтобы посадить или дальше его превратить в самого послушного раба. Тем самым задача туркменской диктатуры – это сломать дух туркменского народа, держать их в заперти, пугать их и держать их в страхе всегда. Потому что диктатура управляется только страхом. Диктатура не управляется интеллигентностью, умными решениями, значит, решениями, которые может народ продвинуть вперед или развить народ, или развить общество, или развить экономику Туркменистана. Им надо развитие экономики Туркменистана для того, чтобы воровать больше денег. Потому что 80% приходит на счет Бердымухамедова. Так вот, ушел ли Бердымухамедов? Нет. Он поднялся до поста короля, и сегодня он назначил своего сына наместника, который управляет исполнительной властью и судебной властью Туркменистана. А законодательной властью он сидит, управляет. И когда он встречается с президентом Татарстана или где-то, он говорит: я посоветуюсь с президентом Туркменистана. За кого он нас принимает? То, что он идет, это весь мир знает. То, что его сын наркоман, тоже идет, тоже весь мир знает. Но то, что народ Туркменистана идет, он глубоко ошибается. Когда против народа стоит психбольной президент со своими родственниками, которые назначены на пост национальной безопасности, полиции, генеральной прокуратуры, Совета безопасности, везде стоят его люди. У этих организаций, допустим, Национальная безопасность, террористическая организация Туркменистана, в ней находится 9 тысяч человек. Идет соревнование между сотрудниками, кто больше возьмет взятки и отнесет вверх. Кто сильнее надавит на народ Туркменистана. В полиции такая же ситуация. И как народу Туркменистана, безоружному, еще не подготовленному, еще сильно неразвитому в общественных вопросах бороться с беззаконием со стороны этих террористических организаций. Национальная безопасность 9 тысяч человек, полиция 14 500 человек, Генпрокуратура около 3000 человек, судебная власть около 1000 человек, войска Туркменистана, армия Туркменистана около 35 тысяч человек. В итоге набирается ориентировочно 60 тысяч человек вооруженных. Вот как против них бороться населению? Если в Туркменистане остались дети,
немного количество молодежи и стариков. Все люди физически здоровые выехали из Туркменистана работать. Никак. Значит, надо найти какой-то другой выход, над которым мы работаем. Вернемся к закрытию границ. Итак, до марта 2020 года из Туркменистана для Туркменистана был выезд очень затруднен. Но въезд в Туркменистан был открытым. Авиасообщения ходили. Не со всем миром, конечно, но со многими, значит, странами авиасообщение было. Можно было перекладными добраться до Америки, я не знаю, до Европы, до других городов. Почему же Бердымухамедов закрыл дороги 20 марта 2020 года? Давайте посмотрим. Наступил коронавирус. Бердымухамедов пытался всегда закрыть народ свой от внешнего мира, закрыть информацию, дать только информацию касательно его, значит, просветления, его, значит, восхваления. Для этого он закрыл все газеты, журналы, все радио, телекомпании частные, оставил только государство. Для этого он уничтожил всю оппозицию и оставил только клон партий, которые являются клоном бывшей коммунистической партии, ныне демократической партии. И эти клон партии назначаются президентом Туркменистана Бердымухамедов. Точно так же несколько общественных организаций, которые назначаются президентом Туркменистана. То есть все не то, что спланировано, все назначено. То есть один человек назначает все. И оппозицию внутри, и законодательную власть, и все власти, и всех своих родственников. Он разместил всех своих родственников, он уже захватил власть, уже королевство, уже он король в этом государстве. Так вот, в 2019 году он начал завершать переход от президентской страны в королевство. То есть в 2019 году он начал последний раз, 9-й раз изменять Конституцию. Типа советуясь с народом, год он советовался и вносил поправки. На самом деле народ никакие поправки не имел права давать, не давал. Он сам вносил, сидел, изучал, отправил бригаду в Казахстан, изучил, как Нурсултан Назарбаев захватил власть, оттуда взял некоторые моменты, все диктаторы страны изучил и оттуда взял вот эти сильные моменты для того, чтобы узаконить свое королевство и стать единственным королем Туркменистана и перевести Туркменистан в королевство. Для этого ему не надо было население, которое находится за пределами Туркменистана. Потому что то население, которое внутри Туркменистана, старики, дети и немного молодежи, контролировать легче. Те люди, которые за пределами Туркменистана, 1,5 миллиона, это люди, которые могут дать отпор, которые жили уже свободно в странах, где более-менее есть свобода. В Турции, например. Ты живешь в Турции, да, ты нелегал, но там много нелегалов. К тебе не приходят домой, не ищут тебя, местная полиция не занимается тобой, она более-менее демократична. Как в Туркменистане, ночью национальная безопасность не приходит, а руки не заламывает, не забирает. На работу национальная безопасность не приходит. Какие-то административные вопросы ты, когда решаешь, ты не даешь взятку, потому что ты нелегал. Ты все по-черному делаешь. Они могут тебе позволить утром пойти взять завтрак в небольшом ресторанчике в Турции, где все дешево, свободно. Никто тебя психически не давит, никто не нагнетает ситуацию, никто тебе стресс не дает. Попить кофе, попить чай, пойти поработать, вечером прийти домой, заняться спортом или посмотреть что-то и заснуть спокойно. Вся их задача была перечислить от 100 до 500 долларов в Туркменистан своим родственникам. В принципе, они выехали только для решения этой задачи. Но это думает наше население, трудовой мигрант так думает. Но Бердымухамедов думает иначе. Так вот, почему он закрыл границы Туркменистана? Для того, чтобы спокойно, в тишине, без всякой оппозиции перевести власть своему сыну. Исполнительную и судебную власть. А самому усесться, продолжать, значит, исполнять законодательную власть. Далее. Это первая причина. Вторая причина.
Авторитарный режим Бердымухамедова в 2019 году взял курс на захват страны. И ему вот это население, которое работает за рубежом, внутри не надо. Он их голоса рисует. Он показывает 6 миллионов в Туркменистане, он рисует голоса и забирает любые голосования, любые выборы выигрывает. Любое решение он может провести. Даже своего коня назначить депутатом или назначить почетным гражданином Туркменистана. Никаких проблем. В парламенте специально подготовленные люди сидят, старики, которые потеряли свою совесть, которых многие даже не потеряли совесть, вынуждают. Не поверите, они сидят в ряду, по краям сидят губернаторы и не пускают их в туалет по 7 часов, пока не начнут кричать «Слава Аркадагу» или голосовать за то, что проголосовали. Вот такими мыторствами их как бы... Им дают одевать памперс, они сидят в памперсах. Вот. Но тем не менее это очень сложно. В таком возрасте, 60-70 лет, человеку сидит в памперсах 7 часов, не ходя в туалет. Это очень сложно. Поэтому их вот так вот лечат. И поэтому они голосуют. То есть законодательная власть любое решение даст, парламент любое решение исполнит, которое скажет Бердымухамедов. Туда подбираются специально люди, которые лояльны к правящей власти. Далее. Для чего Бердымухамедов еще закрыл страну? Потому что эти трудовые мигранты, которые находятся за рубежом, ежемесячно платили до 2022 года 150 миллионов долларов в месяц своим родственникам. То есть эти данные мы взяли в Турции. Мы посчитали со всеми вот этими компаниями, которые занимаются перекидкой денег, это все нелегально, конечно, они перекидывают в Туркменистан 150 миллионов долларов без Америки. В Америке проживает около 45 тысяч до 60 тысяч туркмен. Оттуда перечисления идут не 100 долларов, по 500 долларов, по 300 долларов, по 700, по 1000 долларов. Без учета их 150 миллионов с Турции, с России перечисляются в Туркменистан. Обратите внимание, Бердымухамедов ворует 80% денег государства прямиком, без заморачивания на свой личный счет, и оттуда уходит куда надо. То есть ни Центральный банк, ни налоговая инспекция не имеет права контролировать. Никто, ни счетная палата парламента, никто. Есть указ президента. Когда он был президентом, он был и премьер-министром, и председателем Совета Безопасности, и председателем парламента. И он себе делал указы. И вот этот Бердымухамедов оставил этих людей специально снаружи, не пускает вовнутрь, чтобы эти деньги перечислялись и решали социальные проблемы Туркменистана. То есть эти люди, которые получают 5 долларов пенсии, пособие, 10 долларов, получают от своих родственников 100, 150, 200, 300 долларов и живут. То есть 150 миллионов чистой прибыли заходит в Туркменистан, которые поступают родственникам наших граждан, которых правоохранительные органы, так называемые правонарушающие органы, национальная безопасность, полиция, прокуратура, суды, их, через коррупционные схемы отбирают эти деньги. Теперь посмотрите, если эти 150 миллионов не перечисляются в Туркменистан, то как будут жить органы, правонарушающие органы? Как они будут поддерживать режим? Это же гиены, они начнут кушать своего так называемого короля, наркомана. И чтобы они его не кушали, он оставил этих людей снаружи, которые перечисляют своим родственникам в Туркменистан для поддержки, будучи трудовыми мигрантами, деньги. Эти деньги перехватывает вот это правонарушающие органы, национальная безопасность, суды, Генеральная прокуратура, полиция придумывают всякие, дополнительные запреты и штрафуют, забирают взятками, наезды простые, отбирают деньги у людей. То есть выстроена целая коррупционная система. Я говорил туркменистанцам, если вы остановите перечислять несколько месяцев, вот эти органы будут работать против Бердымухамедова и будут активистами, сами не зная этого. Надо остановить это. Да, 3 месяца наши люди помучаются.
Но зато этим всем закончится. Потому что Бердымухамедов не будет им платить. Он не считает нужным им платить. Он не считает ни одного туркменистанца как человека. Для него есть два бога. Один из них Путин. Он готов страну продать, он и продает страну. Второй из них Эрдоган. То он бежит Путину, руки-ноги целует, то он бежит руки-ноги Эрдогану целует. Человек, который целовал руки Ниязову, продолжает целовать руки другому, когда видит более сильного. А сильному он видит только человека, который может его уничтожить. Поэтому туркменистанцев, туркменский народ, он не видит сильных, как сильных людей, как силу, которая может его уничтожить. Потому что, обратите внимание, он издает идиотские указы. Он делает законы, которые вообще нормальный человек не должен терпеть. Народ не берет свои права. Народ 2 года не видит свою семью, находится за рубежом, даже не встает, даже не хочет поехать домой, увидеть своих детей, родителей и так далее. Просто молчит. Что он делает? Он плачет и просит уважаемого, многоуважаемого Бердымухамедова и его сына Сердара открыть дороги. То есть он не требует, он просит и плачет. Что можно сделать с этим народом? Только дальше угнетать. Я вам пример приведу. Вы идете по улице десятером, выходят 5 бандитов. Они избивают у вас, забирают кошельки, значит, избивают. И так продолжается каждый день 16 лет, а точнее 30 лет. 30 лет вот вы идете, они вас избивают, забирают кошельки. И 31 или 32 год вы идете, вы думаете, вы будете их просить, умолять, они вас помилуют? Да у них привычка уже. Да у них, если они вас грабить не будут вас избивать, они прожить не смогут. А почему тогда они будут называться бандитами, если они это не делают? Почему диктатор будет называться диктатором, если он не запрещает все? Значит, он не диктатор. Значит, он нормальный человек, значит, он хочет, чтобы его нация, народ поднялся, чтобы о Туркменистане все знали. И ему это не надо. Ему надо, чтобы о нем знали. Чтобы знали о его родственниках, чтобы взять Туркменистан и переделать в королевство. Бердымухамедистан, Гурбанистан, Мудистан, ну, неважно. Вот цель. Идемте дальше. Далее. Когда в Туркменистане внутри находится меньше народу, делать фальсификацию, назначить своего сына, передать власть, очень просто. Никто не мешает. Те люди, если приедут снаружи в Туркменистан, уже в Туркменистане около 70% безработица, тогда этим людям надо обеспечить работу. Каким образом? Он же не развивает, предприниматель не открывает заводы, фабрики. Все, что он открывает, чтобы грабить эти деньги. Любое строительство завышены цены от 3 до 5 раз, чтобы оттуда украсть эти деньги. Все построенные заводы стоят, не работают на полную мощность. Еле-еле 30% существует. Потому что изначально не было сделано маркетингового анализа. Изначально не было сделаны расчеты окупаемости. Это все не надо. Ему надо объекты подороже, чтобы больше можно было украсть. Чтобы не надо было строить 10 объектов, а построил один, украл оттуда. Простой пример: аэропорт Туркменистана в Ашхабаде. 800 миллионов объект стоит, украли более 3,5 миллиардов. Почему? Потому что это схема. Поэтому он диктатор, поэтому он коррупционер, поэтому он наркоман. По-другому не получится. И что удивительно, наш народ ждет от этих двух наркоманов снисхождения, милосердия, доброты. Ну, это то же самое, что ждать, не сея в землю зерна, ждать, чтобы выросли сады. Понимаете, это же невозможно. Чтобы что-то получить, надо что-то сделать. Это во всем мире так. Чтобы Конституция работала в Туркменистане, народ Туркменистана должен работать над тем, чтобы соблюдали законы. То есть, кто не соблюдает законы, в прокуратуру сдавать, судиться с ним. То есть, народ Туркменистана должен заставить работать Конституцию. Не думайте, что если народ не будет отстаивать права,
правоохранительные органы сделают так, чтобы Конституция работала. Нет, они именно сделают, чтобы она не работала. Именно наоборот сделают. Они превратят в коррупцию. Они и превратили в коррупцию все. Это жизненная логика. Ее нельзя поменять. Поэтому туркменский народ все равно должен подняться. Все равно, если мы не встанем и не поменяем, будет только ухудшаться до одной точки, когда придет к этой точке, или гражданская война, или мы должны пропасть, исчезнуть. Нас захватит кто-то. Обязательно захватит. Потому что государство слабое, люди, которые управляют государством, наркоманы. Любая сила, которая появится, они просто лягут под ним. Вот смотрите, умирающий Путин, для них супер авторитет, они пошли, легли под него. Просто в сторонке постой, он сам упадет. В течение 6 месяцев Путин. Россия. Нет, они пошли, легли под него. Потому что это Путин, это сила. Потому что они себя силой не считают. Идем дальше. Как вы знаете, с наступлением эпидемии коронавируса в Туркменистане наступил упадок. Все отрасли упали. Нефть упала в этот период, если вы помните, в 2020 году. Туркменистан начал еле-еле выживать. И ему открытие дорог не надо было. Потому что коронавируса как такового в Туркменистане не было. Он просто ждал момента, какое основание надо придумать вообще закрыть границу Туркменистана. И этот момент появился. Эпидемия коронавируса. В марте в Туркменистане не было коронавируса. Он появился только в августе, в июле. То есть закрытие границы в марте вообще смысла не было. Пардон, он даже появился в 2021 году. Даже в 2020 не было его. Я спутал 21 год, июль-август, где очень много людей умерли с даты 2020 года. Поэтому никаких оснований не было. Тем более наркоман Гурбан Бердымухамедов объявил о том, что в Туркменистане нет коронавируса, и он одним указом победил. Вот. Чтобы не обеспечивать работы этим людям, чтобы не решать их социальные вопросы, он вынужден был закрыть границы. Потому что весь народ, который работает трудовыми мигрантами, ушел в карантин. То есть нету доходов. Они не могли себя содержать. Они хотели приехать в Туркменистан, чтобы получить вакцину, чтобы увидеть своих родственников, сделать небольшой перерыв. Он этого испугался, сразу закрыл. Он оставил свой народ беззащитный, без вакцинации. Просто бросил их. Но он всегда бросает их. Следующее надо тоже понять. Почему граждане, проживающие долгое время за пределами Туркменистана, опасны для режима? Только потому, что эти люди жили в свободе. То есть у них мышление свободное. То есть те запреты, которые в Туркменистане сегодня есть, у тебя на улице забирают машину, обратите внимание, у тебя забирают машину, тебя заставляют машину перегнать на штрафстоянку, приехать, подождать несколько дней, у тебя снимают колеса, воруют там стекла на твоей машине, это тебе не компенсирует, ты должен заплатить за штрафстоянку, заплатить еще какие-то административные налоги и забрать свою машину. Это как тебя заставляют повесить, тебя хотят повесить, но тебе говорят, иди веревку сам найди, сам на пьедестал, сам натяни все, сам себя задуши и сам себя повесься. И туркмены исполняют. Это страшная ситуация. Это народ настолько запуган, настолько он не верит уже в то, что что-то может измениться, он уже смирился со всем. И с каждым днем ситуация ухудшается. Я почему подробно все рассказываю? Чтобы весь мир узнал. Туркменистанцы это знают. На моем Фейсбуке, на моей странице Фейсбука есть американское посольство, есть французское посольство, есть ОБСЕ, который смотрит. Вот для них я специально детально рассказываю. Чтобы запугивать и ограничивать всегда права граждан Туркменистана. Закрытие границы, запрет на смену паспортов – это самый серьезный инструмент против своего народа. Он его использует. И без ограничений. Закрытие границы для Туркменистана, для диктатора, позволяет тщательно скрывать то, что происходит в Туркменистане. Обратите внимание, если граница открыта, авиасообщение идет, может журналист залететь, или тот же туркмен увидел все своими глазами,
сделал фото, видео, выехал и рассказал, или поделился, или это распространилось. Почему нет информации о Туркменистане? Только потому, что Туркменистан тюрьма. Даже авиасообщение закрыли, даже границы закрыли. Наберите в гугле Туркменистан, туркменский народ. Вы увидите только официальные фотографии. Ни одного фото простого туркменского народа, где они чай пьют, где они общаются с семьей, вы не увидите. Запрещено. Люди боятся на социальные сети ставить фотографии семьи, фотографии там чего-то. То есть фотографии свадьбы, где все, извините выражение, бухают, можно. Фотографии девушек, которые показывают свои там неприглядные места, можно. Это не страшно. Но социальные фотографии нельзя. Инстаграм забит фотографиями неприглядными или беспредельными фотографиями, там человек с ума сходит или что-то делает, забит. Это можно, это не политика, это можно. А когда ты расскажешь о социальной жизни, это политика, здесь нельзя. Сразу домой приходит. Если ты в Европе или сделать фотографию опубликовал на каком-то сайте, к твоим родственникам домой приходит. Нас безопасность сразу. Это считается оппозицией. То есть настолько все сжато. Вот. Теперь какая связь между заменой паспортов и закрытием дорог? Прямая связь. Эти оба принципа нарушают права человека. Эти оба принципа позволяют диктатору держать в страхе людей. Эти оба принципа позволяют угнетать свой народ, чтобы никто голову не поднял. Сейчас у любого туркмена спросите в Турции: хочешь домой? Да. Скажи: да здравствует Аркадах. 30 дней повторяй в эфир, мы тебя домой отправим. Они будут повторять. Не все, конечно, но многие. То есть они настолько тебя заставляют держаться в страхе и тебя угнетать тем, что ты не можешь увидеть семью, и твоя семья разводится из-за того, что ты 2 года не видишь их, детей, жену. Ты сам 2 года находишься за пределами, и ты готов на все. Вот я одно не могу понять. Почему туркменский народ, который готов на все, который все равно умирает, или в Турции, или в Туркменистане, от безвыходности, или самоубийством, или не выдерживает, значит, от депрессии организм, по болезни, все равно умирает. Почему он терпит? Почему, если он все равно умирает, почему он не встанет и скажет: я хочу достойно умереть, я хочу свои права, вы нарушаете мои права и не требуете своих прав. Ни в Туркменистане, ни в стране. Что полиция, МХМ, вот это нацбезопасность, они все не граждане Туркменистана? Или они что, не знают, что если угнетать народ и дальше, то они в этой роли окажутся очень быстро. Когда смена власти, любой начальник, когда меняется, их выкинут на улицу, отберут квартиры. Они окажутся этим народом. Они все знают. Но туркменистанцы никогда не боролись за свои права. С Геоктопинского сражения, вот начиная с этого момента, туркменистанцы не боролись за свои права. То, что мы участвовали в Великой Отечественной войне, мы боролись за мир. Мы не боролись за свою независимость, за свою страну, за свои права. Нет. Нас просто послали на войну, и мы там умирали за мир, за Советский Союз, которого нету. Поэтому с Геоктопинского сражения, где народ Туркменистана боролся за свою независимость, до сегодняшнего момента мы не боролись за свою свободу. Поэтому мы оказались вот в этой ситуации. В 1991 году независимость у нас упала сверху, как подарок судьбы. Мы даже не почувствовали. Мы не успели пожить даже 1-2 года в этой независимости, в свободе. Диктатор Ниязов сразу забрал это все. Как он увидел, что Москва не регулирует, он сразу подобрал эту независимость и свободу туркменистанцев, отнял ее и закрыл Туркменистан. То есть мы даже 1 год не жили в свободе. Мы не знаем эти чувства. Поэтому мы не боремся за эти чувства. Они нам еще чужды. Поэтому я говорю всем туркменистанцам: каждый должен у себя в голове сделать революцию, стать свободным. Вы родились свободны.
Кто такой два наркомана эти Бердымухамедовы? Эти уголовники должны сидеть в тюрьме. Конституция и закон Туркменистана должны их наказать и посадить в тюрьму за все деяния, которые они совершают каждый день. Они уже совершили деяния на несколько лет пожизненных жизней. Не на одну пожизненную жизнь, на несколько. Но, к сожалению, закон их еще не покарал. И этот может сделать только туркменский народ. Теперь вернемся к активистам. Мы активисты, оппозиционеры, просто граждане. Мы люди, которые хотят перемен. Как мы победим 70-60 тысячную армию коррупционеров, вооруженных людей, за которыми стоит Министерство иностранных дел с дипломатами, печать Туркменистана, диктатор с своим родственником? Как мы их победим, если нас мало, если народ Туркменистана нас не поддерживает? Если народ Туркменистана ждет именно решения своих проблем от вот этих 100, 200, 300 тысяч человек, никогда не получится. Поэтому каждый туркменистанец должен включиться в это. Каждый туркменистан должен знать, я должен решить, не он, не сосед, не тот, я должен решить мою проблему и включаться в это. Требуйте свои права. Никто не имеет права закрывать для граждан Туркменистана границы авиасообщения. Это грубое нарушение Конституции. Никто не имеет права не менять паспорта туркменистанцам. Это грубое нарушение Конституции. Требуйте от посольства, консульства. Пишите на них в местную прокуратуру. Жалуйтесь местному президенту, местной власти на них. Везде жалуйтесь, подавайте их в суд. Не сидите. Вот так страна начинается подниматься из углей, из сгоревших углей. Вот так нам надо подниматься. У нас нет другого выхода. Ни Америка, ни Европа, никто не решит нашу проблему, если мы не станем. Обратите внимание, Украина. Народ Украины встал против российской агрессии, весь мир поддержал и народ Украины, и атакует агрессора Путина. Если мы, народ Туркменистана, не встанем, нас не могут поддержать, некого поддерживать. Они же не придут, не сделают, они сделают нашими руками. Если мы не встаем, нас не поддержат. Если мы не встанем, санкции не объявят Бердымухамедову. Поэтому поверьте, и сегодня, и завтра, и послезавтра наши права, наша свобода будут только уменьшаться. Нам все равно придется встать. Чем позже, тем кровопролитнее. Тем раньше, тем безопаснее. И тем реальнее. Поэтому нам нужны перемены. И я могу сказать только одно. Туркменистан только вперед. Спасибо.